Нет, вы так и сидите весь день, слушая скучную музыку. Сочувствую тебе, малявка. У тебя нет вкуса. Меня зовут Пестик, не малявка. Пестик, да? Тоже мне имечко. Если хотите знать, это супергеройское имя. Я ведь суперкрошка. Смотрите. Твоя суперсила – портить людям завтрак. В мои времена супергерои были не такими. Они не жарили чужие тосты взглядами. У них был вкус и стиль. Вам, детишкам, есть чему поучиться у зеленого крыла. Зеленое крыло? Не слышала о зеленом крыле? Сядь, малявка, я расскажу тебе о настоящих героях. В старые времена Таунсвиль жил в страхе перед опасным и совершенно неуловимым злодеем Макидермом. Я говорил тебе, что здесь полным-полно добра, а ты заладил настоящее сокровище — это дружба. О, а это кто? Привет, малыш! Это она. Минуточку, зеленое крыло даже не умело летать? Зеленому крылу ни к чему суперсилы. У нее был стиль, душа и отличные мозги под роскошными волосами. Женщина, берегись мак-атаки! Мак-атака! Пора выяснить, кто этот грязный взломщик на самом деле. Моя голова! Ух ты! Великий химик прошлого века Луи Пастер! Ладно, зеленое крыло, я скажу тебе тайный код моей базы на астероиде. Как и всегда, ты победила, зеленое крыло. Самое время отметить победу в стиле диско! Полгода спустя нас всех выбрали президентами Ветчинного острова. Стойте! В этой сказке есть хоть слово правды? Большая часть, уж поверь мне, я там была. Иди сюда, малявка. Бабуль! Я зеленое крыло!